Здравствуйте, ребята! Сейчас я нахожусь на берегу Черного моря, в одном очень красивом городе. Летом вода в Черном море теплая, прозрачная, а на вкус? Кто знает, какая вода в море на вкус? Правильно, соленая. Как же соль попадает в море? Капли дождевой воды попадают под землю. Там они вбирают в себя соли и другие вещества из почвы и грунта. Капли объединяются в подземные ручьи, реки и переносят соль в моря. Благодаря солнечному теплу вода испаряется с поверхности моря, а соли и другие вещества остаются в нем. Ребята, сейчас я вам покажу 3 исследования морской воды. В первую банку я набрала соленую морскую воду. Во вторую банку я налила пресную водопроводную воду. Пресной называют воду, в которой практически нет соли. Исследование первое. Умеют ли плавать нектарины? Опустим один нектарин в соленую морскую воду, а второй – пресную. Посмотрите, ребята, в соленой воде нектарин плавает на поверхности, а в пресной воде пошел на дно. Так происходит потому, что вода от соли становится плотной, тяжелой и стремится вытолкнуть предмет на поверхность. Поэтому и человеку легче плавать в соленой воде, чем в пресной. Исследование 2. Море из морозилки. Какое оно? Поместим обе банки в морозилку и выясним, какая вода замерзает быстрее. Спустя 4 часа пресная вода замерзла, лед блестящий, крепкий, а морская вода до конца не замерзла. Лед рыхлый и быстро тает. Можно сделать вывод, что для замерзания соленой воды необходимо больше времени. Исследование номер 3. От чего побелели морские камни? Я взяла 2 камня и полила их морской водой. Спустя час вода испарилась под лучами солнца, а соль осталась на поверхности камня. Видите белый след и точки белого цвета? Это морская соль из глубин Черного моря. Итак, исследования воды Черного моря показали, морская вода может удерживать предметы на поверхности. Соленая морская вода долго замерзает, образует рыхлый лед. Соленая морская вода испаряется, а соль остается.